Всем привет этой задаче. 3000 лет еще древние египтяне при помощи веревки и кольев строили правильный пятиугольник, а нам нужно его построить при помощи, циркуля и линеечки. Линеечкой прямой линии проводим, циркулем окружности. Все просто. Такая задача могла быть предложена на математические факультеты, на устном экзамене, где давались 4 вопроса, 2 теоретических, 2 практических. Абитуриент готовился там полчаса 40 минут, решал эти задачи письменно, а устно шел отвечать преподавателю, рассказывая свои мудрые решения. Итак, построить при помощи циркуля и линейки правильный пятиугольник. Докажите, что вы не хуже этих древних египтян и древних греков. А мы начинаем. Итак, есть 2 подхода к решению подобных задач. Практические и математические. Они, скажу честно, отличаются. Я скажу об этом чуть позже. Способ один практический. Допустим, мы, дизайнеры, нужно построить правильный пятиугольник. Я построю окружность, ее центр. Если соединить с вершинками воображаемого пятиугольника, проведя радиусы, вершины, мы получим, что правильный пятиугольник разобьется на 5 равных равнобедренных треугольников. А чему равен угол при вершине этого равнобедренного треугольника? Вот этот угол чему равен? Это просто. Надо полный угол, все знают, 360 градусов разделить на 5. Что мы получим? 7, 5, 35, десяточка сносится, 2, 72 градуса. И все. Построив при помощи, скажем, транспортиру с определенной степенью точности угол 72 градуса, отложив на его сторонах 2 равных отрезка, мы построим вот этот равнобедренный треугольник с углом 72 градуса. В стык построив 2, 3, 4 и 5 треугольники, мы получим правильный пятиугольник. Но это задача, я сказал, практического характера. Нас интересует математическая сторона вопроса. Математический способ иной. Математика использует такие идеализированные подходы. Объекты на линейке, делений нет. Можно проводить только прямые линии и так далее. И вот все решение заключается в том, чтобы найти алгоритм. То есть последовательность операций, выполняемых циркулем и линейкой, как какими-то манипуляторами, роботами, которые приведут к построению искомой фигуры. Вот одна операция, вторая, третья, n операций, все, фигура построена. Дальше мы доказываем, исследуем и так далее. То есть это чисто математический вопрос формирования алгоритмического мышления и нахождения алгоритма. То есть древние египтяне, по сути, были первыми программистами. Они придумывали код, алгоритм, как построить фигуру. Поэтому величайшая ценность этого раздела теперь уже ушла куда-то в прошлое, стало анахронизмом. Семиклассников помучают там немножко этими задачами и так далее. Абсолютно не два отчета, что это высший пилотаж. Геометрия – это настоящая математика. Задачи на построение напишите, если вы согласны с этим. Итак, как же построить циркулем и линейкой? Недавно у нас прошла задача про правильный пятиугольник, где, внимание, мы доказали следующую вещь. Мы доказали, что диагонали правильного пятиугольника параллельны его сторонам, и что они делятся точкой пересечения в отношении так называемого золотого сечения. Я напомню, о чем речь идет. Вот если меньший отрезок диагонали обозначить единичкой, а больше x, то оказывается, что, используя подобие малого равнобедренного и большого равнобедренного треугольников, можно доказать, что отношение всей диагонали к большей ее части такое же, как отношение этой большей части к меньшей. Вот здесь доказательство. Я оставлю ссылочку. Посмотрите, кому интересно. Мы получаем, применив правило пропорции, квадратное уравнение. Х в квадрате минус х минус единичка равно нулю. Решив которое, находим положительный корень. Единица плюс корень из 5, деленное на 2. Оказывается, отрезок х равен единица плюс корень из 5, деленное на 2, при условии, что меньше отрезок единица. Отсюда, собственно говоря, и идея построения того, которое я покажу. Итак, мы должны, взяв какой-то отрезочек КЦ, как единичный, построить отрезок х, равный единице плюс корень из 5 на 2. Мы построим точки А и С, а затем, зная, что АК равно ЕД, поскольку ЕАКД – это параллелограмм, более того, ромб, это x, это x, это x, это x,
Построить просто равнобедренный треугольник АБС и достроить его до пятиугольника. Итак, я начинаю решать, строить. Итак, первое на произвольной прямой. Я откладываю некоторый отрезок, который буду считать единичным. Вот считаю, что он единичный. Теперь построю отрезок 1 плюс корень из 5 на 2, зная этот. Для чего? Я построю прямоугольный треугольник с катетами 1 и 2. Ну, как построить прямой угол? Ну, в 7 классе там легко делается, строится, допустим, серединный перпендикуляр к отрезку, при делении его пополам, ну и прямой угол готов. А в Древнем Египте строили треугольник 3, 4 и 5, навязывали узлы на веревочке, колья, натягивали треугольник со сторонами 3, 4, 5, получали прямой угол. Поэтому египетский треугольник, все это знают. Итак, я строю прямоугольный треугольник. С катетами 1 и 2. То есть сразу прямой угол, потом на его сторонах откладываю отрезок длины 1, отрезок длины 2. Все, получается прямоугольный треугольник с какой гипотенузой? Ну, 1 в квадрате плюс 2 в квадрате. Это 5 корень из 5 по теореме Пифагора. Но теперь я должен построить корень из 5 плюс единица. Что я сделаю? Ну, я возьму, продолжу этот отрезок в какую-либо сторону, эту гипотенузу, ну, давайте вверх продолжу на единичный отрезочек. Вот проведу лучик, замерю отрезок длины 1 при помощи циркуля, отложу, вот это единица. Получается весь отрезок отсюда до сюда, это корень из 5 плюс единица. Ну, осталось разделить пополам. Египтяне сложили бы веревочку пополам. Ну, а я сделаю так, проведу вот здесь, из центра конца отрезка, радиус, и здесь радиусом одним и тем же проведу 2 дуги, которые пересекутся, сделаю 2 засечки. Точно так по другую сторону от этой гипотенузы. Вот так. Ну, собственно, и все. Вот я показал, как можно циркулем и линейкой разделить отрезочек пополам, а заодно провести еще и серединный перпендикуляр. Все, разделили пополам, получили середину вот этого отрезка. Вот эта точка середина, и чему равен теперь вот этот отрезок весь, Он равен единице плюс корень из 5 пополам, что мы и хотели получить. Вот. Ну все, тогда я замеряю его циркулем, веревкой, откладываю слева вот здесь. Говорю, здесь x, который равен единице плюс корень из 5 пополам. Все. Ну, точки А и С я построил. Ну, как строить точку Б, мы уже говорили. Строим треугольничек АБС, равнобедренный, со сторонами x и x. X у нас есть, правильно? Поэтому циркулем, поставив вот острие циркуля в точку А, делаем засечку радиусом x. Потом, поставив острие циркуля в точку С, делаем засечку до пересечения с той вот радиусом x. И мы получаем равнобедренный треугольник. АБС. Дальше все просто. АБС – это x. А как бы вы дальше поступили? Можете придумать. А я проведу вот такой лучик. БК. Лучик БК. Здесь точка у меня К. А потом что? Строю из точки С, как из центра. Вот, окружность радиуса x. И получается вот такая история. Верно? Верно. А что потом? Здесь тоже разные могут быть продолжения. Я сделаю, наверное, вот так, проведу диагональку. А потом из точек А и Д сделаю засечки радиусом x. Вот так из точки А и вот так из точки Д. Вот я и получу недостающую вершинку Е. Как вам эта история? Ну, ничего, что у нас не очень красивый получился правильный пятиугольник. Нам главное было алгоритм. Поэтому формирование алгоритмического мышления есть основная цель задач на построение. Алгоритмическое мышление нужно во многих профессиях и вообще большинству, конечно, людей. Как решить проблему, когда есть у нас ограниченное число каких-то возможностей. Вот последовательность операций и составляет сущность задач на построение. Напишите, что вы думаете по этому поводу, а я дам вам домашнюю задачку. Ну, конечно, для неискушенных пользователей. Попробуйте циркулем и линейкой построить правильный 9-угольник.
И напишите, что у вас получилось. А я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всего хорошего. С вами был Валерий Казаков. Пока.